Всем привет, и с вами Blazers. Под прошлым видеороликом набралось очень много просмотров. Спасибо всем тем, кто подписывался, писал комментарии и ставил лайки. Прислушавшись к вам, я понял, что нужно изменить в канале. А теперь смотрим прохождение игры Battlefield 1. Shining bright above you, night breezes seem to whisper. Somebody! Stay nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and blue as can be. Little dream of Мы окружены! Держим этот рубеж! Они близко! Вот они! Огонь по готовности! Держать строй! Удерживать позицию! Стоять на месте! Удерживать позицию! Мы прибыли со всего мира. Многие из нас думали, что эта война станет нашим ритуалом взросления, большим приключением. Я скажу так. Никакое это не приключение.
Они повсюду! Гляди за окнами! Новые машины для убийства, те же танки, могли в одночасье решить исход сражения. К счастью, они в основном были на нашей стороне. В основном. Наших вытесняют из церкви! Надо пробиваться! На нас рассчитывает пехота! Весь пулемет отрезай их! Мехвод вперед! Это наши летчики! Держи меня в курсе дел, сынок! Они наступают из траншей! Давай к пулемету! Гаси их! Они побежали! Навались! Вперед! За короля и отечество! Будем гнать фрицев до самого Берлина! Орудие танк подбило! Возле этой штуки огромная мишень! Давай, мехвод, в объезд! Можешь прицелиться по орудию! Бей! Держись! Мы пробиваемся! Там слева! Точно в цель! Откроем путь нашим парням! Выдвигаемся с остальной бронетехникой! Солдаты, держитесь! Поднажми, черт возьми! Почти прошли! Огонь по всему, что движется! Мы прорвемся! Черт! Побеги! Вместо приключений мы нашли страх, а уравнивает на войне только смерть.
Они наступают. Мы наступаем. Мы сражаемся отважно, чтобы увидеть проблеск света в этой нескончаемой войне. Хоть на мгновение. Война — это целый мир. А мир охвачен войной. А на войне за каждым прицелом стоит человек. И эти люди — мы. Прожженные жизнью и наивные. Честные и преступники. Мы созданы для легенд, но не войдем в историю. Мы небесные рыцари. Мы пустынные призраки. Мы траншейные крысы. Это наши истории.